Все, сейчас все звуки выключаем. Так, добрый день, уважаемые друзья, уважаемые коллеги. Ну, остается менее 10 часов, да, до того момента, как у нас наступит 27 апреля 2022 года. И мы с вами с удовольствием, с радостью отметим столетие со дня образования Якутской автономной Советской Социалистической Республики, правопреемником которой является Республика Саха-Якутия, в которой мы с вами живем, вместе работаем, любим нашу республику. Ну и мы очень рады, что, несмотря на занятость в преддверии такой знаменательной даты, группа наших ученых во главе с Анатолием Николаевичем Алексеевым, который осуществлял общее руководство, является главным редактором, человеком, который объединял в течение многих лет коллектив специалистов и на территории республики, представителей разных организаций, и экспертов, архивные материалы, которые собирались за пределами республики, во многих регионах России, что-то даже, наверное, из-за рубежа пришло. И вот, наконец-то, в прошлом году состоялось знаменательное событие, трехтомник истории Якутии в современном, в новом изложении, со многими новыми интересными интерпретациями истории республики, с фактами, с фактологией, с архивными материалами. Все это сейчас уже стало частью нас с вами. Давайте вместе поблагодарим в лице этого коллектива Анатолия Николаевича. Спасибо большое. Вышел, собственно говоря, сам трехтомник в бумажном варианте, да, в традиционном, под такой вот обложкой. И вот в таком виде тоже. Тоже трехтомничек, очень в современном виде оформленный, с любовью сделано. И здесь атрибуты издательства «Наука Новосибирска», где традиционно выходят произведения лучшие, да, результаты научных исследований. Вот так выглядит эта маленькая флешечка. Но на самом деле мы планировали чуть раньше, да, провести такую встречу, но у Анатолия Николаевича была совершенно правильная позиция. Вначале те, с кем мы будем встречаться, а самое главное, это учителя, преподаватели истории, это краеведы, это те, кто профессионально дальше потом общается с различными категориями населения, обучающимся, чтобы они сами познакомились с этими материалами. Соответственно, в электронном варианте данное издание полностью у нас было выложено на сайте Академии наук Республики Саха-Якутия. Оно у нас выложено и очень хорошо скачивается, я проверял многократно на разных сайтах. Это сайт, посвященный столетию нашей республики, столетнему юбилею. И также электронная версия размещена на сайте Национальной библиотеки нашей республики. Вот. Мы специально, значит, доводим до конца процесс выдачи бумажных вариантов, потому что мы знаем, что в январе, во время январского совещания работников образования, глава республики Александр Сергеевич Николаев, он сделал подарок, то есть каждая школа республики это издание получает. На данный момент я отчитываюсь, да, что мы вчера сделали ревизию, у нас осталось пока не полученными около 240 экземпляров. Мы специальным вчера письмом в адрес, ну там примерно около 10, по-моему, 11 улусов остались школ этих, которые не до конца еще получили. Мы им письмом вчера направили, попросили все-таки сделать это. Ну там понятно, что может быть и отдаленные школы, дальние есть, но тем не менее туда все это дойдет. Сегодня же, поэтому вот эта встреча еще, видимо, предстоит. Анатолий Николаевич любезно согласился несколько раз, сколько потребуется вот, общаться действительно с общественностью, с теми, кто профессионально занимается историей и краеведением. Но сегодня встреча особая. Сегодня здесь собрались представители системы среднего профессионального образования нашей республики на базе Института развития профессионального образования. Это 25 тысяч молодых людей, обучающимися, с которыми работают эти люди. Это преподаватели истории, которые ведут общеобразовательный цикл дисциплин. Это наши преподаватели, сотрудники, предметники в разных областях, которые занимаются научно-исследовательской работой с нашими ребятами и достойно, значит, готовят их к участию в российских, республиканских, российских конкурсах. И также, значит, мы здесь тоже сюда пригласили, на самом деле, коллег, руководителей наших организаций системы СПО, которые по образованию являются историками.
Наверняка вы здесь встретите много знакомых лиц, возможно, чуть-чуть люди изменились, возможно, другие фамилии, да, соответственно. Но здесь у нас, скажу, что целый ряд руководителей наших учреждений профессионального образования, колледжей и техникумов, они являются профессиональными историками. Вот Лилия Михайловна Иванова, здесь она как раз директор Института развития профессионального образования, здесь мы только что вот встречали, она здесь работает, и в ее коллективе тоже порядка 8 человек. Мы тоже посмотрели, по-моему, 8 или даже 10 человек. Кроме того, вот Центр опережающей профессиональной подготовки, который здесь же располагается, Владислав Хабаров тоже историк. Потом есть несколько руководителей здесь, которые в городе работают, также историки, руководители наших учреждений. Ну и Южная Якутия, значит, Ирина Юрьевна Подмоскова, директор Южно-Якутского технологического колледжа Нерюнгри. И Алданский медицинский Николай Семенович тоже у нас, тоже директор, тоже историк. К слову. Поэтому здесь сегодня у нас представители в основном учреждений профессионального образования физически присутствуют, которые находятся в городе Якутске. Они сегодня, я не знаю, там по сценарию, в какой момент у нас, в конце мы вручаем сами книги, потому что мы приготовили, мы посчитали, что глава республики обещал подарок всем школам, мы это сделаем. Но не менее важно, чтобы эта же книга пришла и в колледжи, и техникумы, где 25 тысяч обучающихся, причем больше половины это дети после 9 класса, которые не пошли в 10-11 класс школы, но которые пришли в наши колледжи и техникумы. То есть это люди, с которыми мы обязательно работаем. Поэтому этот подарок тоже сегодня придет. Плюс у нас в YouTube-трансляции тоже подключились наши профессиональные образовательные организации в 22 районах республики. Тоже задавали вопрос, получат ли они такой подарок. Да, у нас все это тоже предусмотрено, соответственно, вы тоже это получите. Вот коротко так. Вначале все, не смею задерживать. Анатолий Николаевич, пожалуйста. Спасибо, Михаил Юрьевич. Уважаемые коллеги, Михаил Юрьевич. Да, сейчас, секундочку, сейчас, очень. чтобы в YouTube пошло. Все, там, тогда нас услышат везде, по всей республике. Михаил Юрьевич очень подробно ввел нас в тему нашей сегодняшней встречи. Она действительно посвящена научному труду «История Якутии». Я маленько хотел бы вот из истории создания этого трехтомника сказать следующее. В 2013 году тогда еще президент Республики Саха Егор Афанасьевич Борисов собрал нас и предложил заняться созданием этого научного труда. Тогда же сформировали коллектив авторов, который немного видоизменялся потом по ходу работы, но костяк, ядро коллектива осталось. И вот мы закончили в конце 2019, в начале 2020 года, рукопись была готова. Ну а потом уже то, что связано с изданием. Вот под руководством, скажем так, Егора Афанасьевича Борисова рукопись мы подготовили. А потом начались наши консультации, совместная работа с редакторами, техническими редакторами, которые находились в Новосибирске в издательстве «Наука». Это достаточно такая трудоемкая тоже и длительная во времени работа была, но в конце концов и с этим справились. И, наконец, как видите, вот это все в бумажном варианте, а потом и в электронном варианте получилось. Каково содержание, уже судить вам. Мы надеемся, что вы ознакомились и скажете нам свое мнение. Это не обязательно, чтобы комплименты были, комплиментарно было. Если есть у вас что-то непонятное или вы считаете, что здесь запутанно, то мы вместе с коллегами, авторами, редакторами томов сегодня здесь присутствуем. Будем вам разъяснять, объяснять, отвечать на ваши вопросы. А я сейчас представлю своих коллег, которые пришли вместе со мной, чтобы встретиться с вами. Пантелеймон Пантелеймонович Петров, кандидат исторических наук. Пантелеймон Пантелеймонович заместитель ответственного секретаря по второму тому. Вот второй том у нас
ответственным редактором этого тома является доктор исторических наук Андрей Афанасьевич Борисов. Вот Андрей Афанасьевич, заместитель его Пантелеймон Пантелеймонович. Может быть, вы знакомы с ними, но теперь вы их видите еще раз и уже как авторов и руководителей томов. По первому тому ответственный редактор Бравина Розалия. Нет, вот он. Да. Вот он первый. Да, вот первый том. Ответственный редактор Бравина Розалия Иннокентьевна, доктор исторических наук. Первый том посвящен археологии, этнографии. Второй том, он охватывает 17 век и до 20 века. 17-19 век, скажем так. Третий том, вот на нашей встрече представляется Светлана Иннокентьевна Сивцева, доктор исторических наук, профессор Северо-Восточного федерального университета. Соответственно, третий том – это начало 20-го века и до начала 21 века. Я скажу следующее, что авторский коллектив, он был, может быть, немного разношерстный, но состоял из самых, на мой взгляд, сильных исследователей, которые занимаются историей Якутии. В основе ядро его составляли научные сотрудники Института гуманитарных исследований Академии наук России, Якутского научного центра, также ученые Северо-Восточного федерального университета. И были еще приглашены вот по томам, по некоторым томам, по некоторым главам, после обсуждений, после советов на каждом нашем заседании, еще и ученые из иных научных учреждений, из иных научных центров, из Москвы, Санкт-Петербурга, Новосибирска, Иркутска, по-моему, еще, да? Андрей Афанасьевич. Ну, эксперты были и другие, и Бурятия была. Эксперты-то были из многих городов, рецензенты, эксперты были потом из многих других центров, но мы собрали такой вот коллектив. Это совершенно не случайные люди. Тогда, когда вы уже как историки пройдетесь по библиографии, вы увидите, что все они в тот или иной период занимались проблематикой истории Якутии. Ну, предположим, из Санкт-Петербурга был приглашен один из лучших этнографов, Савинов Дмитрий Глебович. Он давно уже занимается древней историей Якутии. Кроме того, у него защищались под его научным руководством кандидатской диссертации, докторской диссертации и Бравина Розалия Иннокентьевна, и Федор Федорович Васильев, может быть, вы знаете его научный труд «Военное дело якутов». У него есть очень хорошая монография, очень хорошая книга, посвященная военному делу якутов. Он тоже ученик Дмитрия Глебовича. Вообще Дмитрий Глебович дал нам новое такое направление. Вот он занимается с выпускниками Ленинградского университета, принимая их в аспирантуру, будучи их научным руководителем, сам тоже очень сильно вникал вот в их научные диссертации, кандидатские диссертации своих аспирантов. И изучал литературу, потом знакомился здесь, приезжал несколько раз, знакомился здесь уже, собственно, с артефактами, собственно, с материалами музейными и археологическими. И в одной из своих таких обобщающих работ он очень... Сначала он писал следующее, что вообще-то у якутов есть какой-то субстрат хунский, хунна. Это те, кого китайцы, древние китайцы называли сюнну. Вы знакомы с этим этносом, с этим народом. Вот хунна. И в одной вот
своей обобщающей главной работе, он даже закончил ее, в заключении писал о том, что если вы хотите познакомиться с живой культурой хунну, вам стоит поехать и познакомиться с культурой современного якутского народа. Потому что они очень много сохранили из культуры хунну. Может, Егор Сидоровича Сидорова, может быть, вы помните, который преподавал на историческом факультете. Он еще задолго до Савинова Дмитрия Глебовича, интересуясь языком якутским и его корнями, говорил о том, что хунну и якуты говорили на одном языке. Скорее всего, это был древнеякутский или древнетюркский, как он говорил, диалект древнетюркского языка. А вот Савинов Дмитрий Глебович, он это сделал на основе материальной культуры, на основе артефактов пришел к такому выводу. Вот. Так что не случайные люди были приглашены из других городов, не просто там приятели, друзья, товарищи, а те, кто действительно очень много и профессионально занимались историей Якутии. И мне кажется, что авторский коллектив справился с этой задачей. Во всяком случае, те официальные рецензенты, тоже из авторитетнейших научных учреждений Российской академии наук, тоже говорили о том, что удался том, или в целом трехтомник удался, он очень хорошо освещает. Я немножко даже похвастаюсь, совсем недавно это вот произошло. Академия наук, Российская академия наук, один раз собирается на общее собрание, которое называется годичное собрание. Там собираются все, член коры и академики, всех направлений науки, всех сфер науки. Там и физики, и химики, и математики, и прочее. И вот, выступая перед ними, председатель Российской академии наук в числе одних из достижений российской науки в 2021 году назвал вот историю Якутии по гуманитарным наукам. История Якутии – это вот достижение Российской академии наук. А к этому ученые очень щепетильно относятся. Во-первых, в доклад должны действительно такие войти, и все ученые там ждут. Физики ждут, математики ждут, и просто так туда в доклад такие фразы не вставляются. В доклад президента Академии наук такие фразы не вставляются. Проходит очень-очень мощную проверку, и только после этого говорится, что это вот достижение российской науки. Вот это есть оценка. А я, вот, пользуясь моментом, хотел бы поблагодарить Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия в лице вот Михаила Юрьевича. Министерство с нами очень хорошо работало, не просто так, формально, дескать, нас назначили, а вникали во все наши проблемы, помогали, поддерживали. И вот мы все-таки, как говорил Чебурашка, строили и построили трехтомник. Теперь, да, это в части подготовки, издания трехтомника Министерства образования. Но вот совсем недавно было собрание краеведов, заседание краеведов республики. И Местников Сергей Васильевич у них спрашивал, в том числе были учителя из улусов, он спросил, а во все ли школы, вот те, которые здесь представлены, да, что, там сказали, не все. Тогда уже мы поинтересовались у тех учителей, которые сказали, что у них нет. Оказывается, приезжали из улуса машины, чтобы получить историю Якутии для своей школы в Академию наук, но по-разному случалось. То они где-то к 5 приезжали, человек, который выдавал, не было его, то во время обеденного перерыва, понятно, люди ехали сколько-то там километров,
путь не близкий, не всегда можно угадать по времени. Вот я хотел, Михаил Юрьевич, чтобы как-то этот механизм был отлажен. Может быть, было бы проще им получать в Министерстве образования, а может там подъезды как-то не те. Но как-то подумать, чтобы те, кто приезжает издалека, могли вот без таких накладок, чтобы пустыми не возвращаться. Ну, мы весь тираж забрали в Министерство образования, но вот и сейчас вот уже, я сказал, что большую часть абсолютно и выдали. Ага. Порядка 70% Хорошо. уже получило. Я, конечно, это ставлю сведения, Да-да. то собрание, на котором я присутствовал. Очень хорошо. Значит, дойдет до всех. Вот с такими словами я хотел бы сейчас перейти к обсуждению и к оценке, предложению, вопросам от вас. Очень рад встретиться, с теми, кого мы редко видим. Это преподаватели системы среднего профессионального образования. Мы чаще встречаемся с учителями средних школ. А вот сегодня такая возможность выпала. И еще одна благодарность Михаилу Юрьевичу за это. Оказывается, очень много у нас обучающихся, учащихся среднего профессионального образования. 25 тысяч. 25 тысяч. А? Да, больше, чем в вузах учатся. Да, очень много. Может быть, это хорошо, да? Может быть, хорошо. Потому что вообще вот тогда, когда переходили на болонский процесс, бакалавриат и магистратуру, у нас должны были очень сильно поднять среднее профессиональное образование. Вы же видите, наверное, знаете, что во всем мире вообще-то высшее образование, оно строится на колледжной основе. То есть среднее профессиональное образование. Сначала люди идут в колледж, прекрасно оборудованные, прекрасно подготовленные, там преподаватели и прочее. Они их готовят. Готовят не только как специалистов, готовят еще и в общедуховном, интеллектуальном отношении. И потом они уже идут в магистратуру, в университеты, высшие учебные заведения. Даже после окончания колледжа, поработав сколько-то лет, они уже, и когда уже приходят к мысли о том, что стоит им еще обучиться для того, чтобы познать свою профессию лучше, быть еще более профессиональными, квалифицированными, они идут в магистратуру. И поэтому бакалавриат почти полностью отдан среднему профессиональному образованию. Ну, это во многих странах, которые начинали вот эту вот систему, именно такой механизм двухуровневой подготовки. Я думаю, что вы тоже когда-то пойдете по этому пути и будете готовить бакалавров и бакалавров, тем более историю страны, историю России, историю региона, историю Якутии преподавать. Будете уже, я думаю, часов будет предостаточно, потому что совсем недавно мы узнали о том, что теперь история будет преподаваться и обучать. Истории будут уже с 1 класса. Так? С 1 класса. Я не знаю, как оно будет выглядеть. Наверное, это будет очень сложно. Знаете, почему сложно? Потому что я советовался просто по-приятельски, по-товарищески с друзьями, которые представляют разные науки. И мы, это просто изучение проблемы и так далее было. Пришли к выводу, что вот история одна из немногих наук, где лучше всего себя проявляют люди в возрасте. Это понятно. Они в возрасте приходят уже много-много-много прочитав и много-много все это по несколько раз переварив, по-своему выстроив какую-то классификацию, по-своему проанализировав то, что прочитали, и для себя сделав картину
мира или картину, историческую картину. А вот те же математики, они говорят, что наоборот, где-то, если 40 годам физик или математик не сделал открытия, то после 45 он уже как ученый списывается. Конечно, он будет работать и после 45, и преподавателем будет, и обучать будет, и так далее. Но надежда на то, что он вдруг решит задачу, над которой бились многие-многие умы, стремится к нулю. И по физике также, и по естественным наукам также. Поэтому я как-то вот сейчас, вот в данный момент, как-то к обучению первоклассников истории отношусь, ну, скажу так, панически, что ли. Или в некоторой растерянности. Я не знаю, как можно обучить 7-летнего, да пускай даже 8-летнего ребенка истории Якутии, например. Это очень-очень, на мой взгляд, сложно. Не знаю, как оно потом во все выльется. Хорошо, если что-то будет найдено и как-то решено. Может быть, наши малые педагогические познания это не позволяют сделать. Ну вот, это вместо введения. Хорошо, спасибо, Анатолий Николаевич. Спасибо, поблагодарим Анатолия Николаевича. Действительно, он цементировал коллектив, вел идейно, очень много было дискуссий на этом пути. Ну и, пожалуйста, вам слово. Те, кто непосредственно работает, преподает, кто каждый день общается с молодежью, которая к вам приходит. Заметьте, в отличие от школьных коллективов в школе, к ним-то дети приходят из разных школ, из разных уголков республики, и им надо достаточно быстро достичь результата с этими людьми, которые приходят из разных коллективов, с разным уровнем подготовки предыдущей и так далее. Пожалуйста, коллеги, вам слово. Историки системы среднепрофессионального образования. Уникальная возможность. Все здесь представители каждого тома, каждого периода. Пожалуйста. Все ознакомились вот с этими томами или еще не успели? Слушай, нам дал. А? Нам еще их не дали. Неправильный ответ. Неправильный ответ. Мы, наоборот, как раз вы все их получили. Вот если бы Леонид Анатольевич сначала послушал, то он бы понял, откуда он должен был взять. И мы же раздали, всем разослали, поставили рассылку, направили непосредственно учителям, преподавателям. Пожалуйста, коллеги. Есть еще электронный вариант, Леонид. Да, который выставлен в общественном доступе на 3 основных сайтах. Да, пожалуйста, вам слово. Берите, пожалуйста, да, чтобы нас слышали просто запись. Тому вот удобненько чуть-чуть в сторонку. И, пожалуйста, можете коротко представиться. Можно даже сказать, в какой группе учились, если здесь где-то близко заканчивали. И дальше сам вопрос. Может, однокурсники, да? Меня зовут Соловьев Семен Федотович. Я микрофон включи. Не, он как-то не работает. Работает. Да? Ну, слышно, наверное, хорошо меня, да? Но я представляю учебный центр региональной школы управления, а как предметник еще в Высшей школе инновационного менеджмента уже несколько лет преподаю для госгражданских служащих историю государственности Якутии. С большим интересом успел ознакомиться с первым томом, многое для себя узнал с точки зрения последних открытий в археологии, вот то, что как раз парахонские истоки, и то, что вот как раз периодизация у нас удревлилась, если не ошибаюсь, до X века, да, если раньше говорили, что у нас кулонотарская культура 14-15 век, то здесь вот действительно очень интересно. И последние эти данные фотографические, даже археологические, было очень интересно. Но я ознакомился в электронном варианте, как вы как раз говорили, легко скачивается. Второй том тоже с интересом, поскольку вот история государственности Якутии я начинаю с истоков, вот 17 века, и тоже было очень интересно, да. Но третий том пока до конца еще не прочитал, но у меня как раз вопрос возник по третьему тому, да. По 4 главе, если не ошибаюсь, где речь идет про Великую Отечественную войну, и там вот как раз написано, что наш выдающийся снайпер, один из выдающихся снайперов, Иван Кульбертинов, уничтожил 489 офицеров и солдат. И вот в этой связи у меня вопрос. Еще вот с советских времен, ну, известно, да,
В частности, я могу сослаться на известного журналиста Кустурова, ну и на прежние статьи в КИМ и так далее. Но там фигурировала другая цифра в 252, если я не ошибаюсь, да, солдат и офицеров. Ну, а хлопков 429, это общеизвестный, да, факт. Поэтому вопрос такой, исходя, может быть, из каких новых архивных данных, да, или сведений появилась вот эта цифра 489 у Кульбертинова. Спасибо. Все, Светлана Иннокентьевна. Спасибо за вопрос, Семен Федотович. Я представляю, значит, коллектив авторов третьего тома. Зовут меня Сивцева Светлана Иннокентьевна с ВФУ. Конечно, наш коллектив большой, более 30 человек написала этот том, третий том. И, ну вот по войне, что я хотела сказать, да, и думаю, что будет верно, что по Кульбертинову там должна быть ссылка. Вы ссылку случайно не посмотрели? Вы на какой там странице? Угу. Но мы с вами знаем, что, конечно, цифры — это дело такое довольно-таки серьезное, да, и каждый автор, и, конечно, и по войне, он ответственен за свои цифры. Он, я полагаю, что вот Грязнухина Марианна Эдуардовна писала 4-ю вот главу, значит, вот как раз по Кульбертинову. Там участие, значит, наших воинов на фронтах как раз было очень хорошо, подробно описано. Я думаю, что полагаться вот на ее сведения, да, Марианны Эдуардовны можно. 489 было офицеров уничтожено, да. Я думаю, что эта цифра взята из архивных источников. Она довольно-таки много работала в ЦАМО, Центральном архиве Министерства обороны. И, думаю, доверять можно. Спасибо за ответ, за вопрос. Спасибо. Да, еще коллеги, пожалуйста. Потом мы еще потом будем спрашивать, наверное. Спасибо. Да? Добрый день. Меня зовут Илларионов Степан Романович. Я вот заканчивал ее в 2001 году, ее 95-й. Так, и, ну, вопрос у меня такой, ну, по первому тому я ознакомился тоже в электронных источниках, которые вот ранее направляли, да, на институте, на сайте института скачал, посмотрел. Но пока ознакомился только с первым томом по археологии. И, ну, заметил там очень много новых течений, как бы более такие с 90-х годов там вот пошли изменения, какое-то выявилось своеобразие, какие-то вот автохтонность, скажем так, местного населения, влияние, которое вот на происхождение народа Саха. Все-таки есть связь, выявилась, да. И ну, вот увидел, что есть новые исследователи, которые датируются в 2016-2018 годах работы. То есть я понимаю, что идет археологическая работа, также продолжается, так как я вот по специальности тоже был археологом. Лучше так интереснее. И, ну, хочу спросить, вот как сейчас вот дальше продвигаются эти дела, экспедиции продолжаются там, институт, ФУ, дальше как работа идет такого плана? Вопрос. Коротко, пожалуйста. Да? Коротко скажем. Ну, вы, наверное, заметили, Степан Романович, что появились датировки, и до этого тоже говорили, новые датировки. Вот, например, Угоня у нас, это в Усть-Алданском улусе, поселение Кулун-Атахской культуры, она дает дату около 1000 лет. То есть в 9-10 веке, оказывается, предки якутов, которые переселились с южных регионов, они появились уже
на территории современного Усалданского улуса где-то в 9-10 веке, то есть около 1000 лет назад. Примерно такую же дату мы получили из поселения, которое расположено на окраине поселка Намц. Считайте, прямо вот на территории поселка Намц нашли поселение, опять-таки, кулунатахской культуры. Ну, там были угли, органические остатки. Сдали все это на радиоуглеродный анализ, увезли все это в Новосибирск. И там сдали в институт ядерной физики имени Буткера. У них есть очень хорошая радиоуглеродная лаборатория, очень хорошее оборудование, аппаратура имеется, ну, масс-спектрометр и прочее, прочее. Это уже не те, которые когда-то датировались, это совсем не то, куда обращался когда-то Анатолий Игнатьевич Гоголев, а он в такую же радиоуглеродную лабораторию обращался в Москве, ГИН, это геологический институт Академии наук СССР. Но просто оборудование тогда не такое совершенное было, как сейчас. И датировка тогда показывала там 14-15 век, а сейчас вот более современные методы. К тому же появилась еще и календарная дата. Не просто дата радиоуглеродная, еще и календарная дата. И она показывает, что вот где-то около 1000 лет назад уже скотоводы жили и в Усалданском районе, и в Намском районе. Вот исходя из этого, в первом томе говорится о том, что около 1000 лет назад предки, южные предки якутов, прото-якуты уже были здесь на Средней Лени. Да, здесь они потом долго проживают и начинают распространяться по разным направлениям. Ну, то, что дошли до Яны, это и по архивным документам было известно. Землепроходцы, когда на Яну пришли, они отмечают, что тут в малом количестве проживают скотоводы якуты. Споры возникали все время вот по бассейну Вилюя, а когда там появились скотоводы. И были книги, например, «Расселение якутов» в 17 веке Парникова написала монографию, где говорилось, что поскольку нет архивных документов, вот как по Яне, о том, что, скажем, в районе там Нюрбы или Сунтара русские встретились со скотоводами якутами, значит, пришли они позже, русские где-то, может быть, в середине, в конце, предположительно, в конце 17 века. Ну вот, молодые наши коллеги, молодые археологи в Сунтарском районе, даже ближе к Мирнинскому району, еще западнее Сунтар, то есть выше по течению Вилюя, нашли и поселения, и погребения. Самое главное, датировали мы все это, отправили опять-таки в лабораторию и физикам, химикам, и они выдали дату, что вот в 16 веке, не позже середины 16 века, скотоводы там уже, это уже по костям коров и лошадей, которые были обнаружены, это органические остатки, датируют по органическим остаткам. Они, собственно, сами уже свидетельствуют о том, что скотоводы были, но надо было уточнить, а когда же появились скотоводы там. Ну вот, и дали датировку. Где-то не позже середины 16 века. Так что вот в ходе написания истории Якутии, вот этого трехтомника, еще одна проблема, долго-долго существовавшая в истории Якутии, была решена. Это заселение Вилюя. Когда же Вилюй был заселен? Он был заселен. То, что он был заселен в 16 веке в низовьях, это никогда не было спорным, это все признавали. А то, что среднее течение и верхнее течение было до 17 века уже заселено скотоводами, это вот теперь удалось уже точно установить.
Ну и кроме того, теперь уже на основе археологических стоянок, поселений, погребений как-то очерчивается маршрут движения скотоводов вот с долины Туймада, Энцели на северо-восток. Найдены кулунатарские поселения в Аймеконском районе, в Тампонском районе. То есть отсюда уже двигались не только на Вилюй. Они не помещались здесь, потому что здесь очень хорошие плодородные пастбища. Скот размножался хорошо, приплод был хороший, и, ну и демография у людей была хорошая, так что старший сын, значит, отделялся и шел в сторону Вилюя уже со своей семьей, со своими работниками, со своим скотом, или же шел в сторону вот Верхней Яды, Верхоянска, куда уже какие-то его родственники, может быть, ушли и там живут. А с Вилюя, конечно же, гонцы приезжали и приглашали на Свелах Вилюй. Свелах Вилюй, богатый Вилюй, он все время манил, отсюда шли туда, потому что не помещались тут на пастбище, конкуренция была, а там такой конкуренции не было, людей было мало, скотоводов было мало, и отсюда шли. Поэтому Анатолий Игнатьевич вот находил прямо вот как будто по маршруту федеральной дороги Якутск-Вилюйск или Вилюйский тракт, который называется, он то прямо вот как бы по этому маршруту находил. Здесь вот находил, потом в Горном Улусе находил, потом после Горного Улуса на границе Горного и Вилюйского Улуса находил, а потом уже за городом Вилюйском, там, где Чебыда, в сторону Верхневилюйска уже шел, Харандас там у него, в Вилюйском районе уже на берегу Вилюя. В общем, если расставить вот поселения, которые Анатолий Игнатьевич находил, то вот путь отсюда с Туймада вырисовывается через Горный Улус, пришли сначала Вилюйский Улус современный, а оттуда еще и Верхневилюйский Улус. Намечается вот так. Точечки, или флажочки, кто что делает на карте. Так оно и получится, когда вы отметите его поселение. Ну, а нам просто удалось датировать вот эти поселения, опять-таки датировать благодаря не тому, что мы собрались, а благодаря тому, что физики, химики овладели новыми технологиями и смогли вот более точные датировки дать. Вот это все и отражено в первом томе. Второй том под редакцией Андриана Афанасьевича. Я, чтобы передохнуть, передам слово Андриану Афанасьевичу. Он расскажет, что было главным во втором томе. Да. Нет, это же Да. был ответ на вопрос, Да, по-моему. спасибо. Нет, здесь вот тогда такой вопрос, действительно, вот ко всем нашим коллегам сегодня, авторам. Действительно, вот Анатолий Николаевич уже несколько назвал нам, да, фактов, которые вновь появились, впервые введены в такой официальный оборот, в официальное издание. Вот что у вас было, вот уважаемого Андриана Афанасьевича с коллегами при выполнении тома и со Славой Иннокентьевной, может быть, тоже. Пожалуйста. Ну, у нас что было-то? У нас, понятно, у нас такой промежуточный том получается. Чуть поближе. Ага, между, получается, ну, древностью, скажем так, да, и 20 веком, получается, да. Поэтому, конечно, у нас главная была задача показать, как осуществился, да, вот этот новый этап, да, в истории Якутии, когда Якутия стала частью российского государства, и потом как это все, как эти развивались отношения, и уже как они перешли в новое качество в 20 веке, получается, да. И мы отошли от прежней хронологии, раньше же было как до 1917 года. Вот, поэтому мы сейчас, ну, по крайней мере, не только мы, в целом такая периодизация, она как бы сейчас принята, да, по векам. То есть 19 век заканчивается, да, и следующий как бы этап, следующий том начинают с 20 века, получается, да. То есть тем самым мы как бы пытаемся преодолеть, ну, прежнюю такую несколько
ну, я бы сказал, за идеологизированную, скажем так, периодизацию, так, раз. Во-вторых, все-таки в прежней периодизации была какая-то прерывистость, да? То есть считалось, как бы, история до 1917 года и после, да, как бы. То есть было что-то до 17 года, а потом после 17 года совершенно новая, как бы, история, да? Тоже вот такими же руководствовались мы соображениями. Вот. Ну и потом, конечно, если уж говорить какой-то новизне, то, наверное, надо говорить о том, что в предыдущем издании, которое выходило очень давно, я имею в виду академическое издание 50-х годов, там, конечно, не было таких очень важных сюжетов, я считаю, в истории, в том числе нашей Якутии. Это, например, вопросы управления. Вопросы управления вот этого периода, они как-то немножко в тени оставались по понятным причинам. Кроме того, мы обратили внимание на такие процессы, как, например, народонаселение, например, эти показатели тоже как-то вот в прежней историографии они как-то тоже в тени оставались, скажем так, да? Вот. Поэтому вот я считаю, что нам удалось в какой-то степени восполнить то, чего не хватало, да? Вот, в предыдущих изданиях. Вот. Ну и потом, все-таки мы пытаемся отходить от таких очень, опять-таки, заидеологизированных формулировок, да. Мы не боимся таких слов, как, например, колонизация, допустим, да. Используем термин «Российская империя», да. Вот это термины, которые имеют научное, как сказать, обоснование, и они используются в современной историографии. И мы пытались показать историю нашего края, нашего региона, как часть вот, истории России, скажем так, да. Вот я так бы, наверное, ответил на этот вопрос. По третьему тому у нас есть концепция, и я хотела бы вас здесь немножко, ну, так сказать, вам Пригласить в мир, да, новые прочитать. интерпретации. Ну, мы, конечно, хотели отойти от классового подхода прежде всего. Да, это же у нас том начинается с 1917 года и вплоть до, значит, сегодня. Да? Поэтому вот этот период, советский период, он был переосмыслен всеми авторами заново. Мы старались писать объективно, да, описывать исторические события, процессы, максимально персонифицировать, да, вот эти вот события, какие люди участвовали, да, в становлении нашей республики, что происходило, какие были революционные события здесь, да, кто участвовал, какие были мысли, да, вот у представителей якутской интеллигенции. Вот старались отойти от идеологизированности, так сказать, да, вот этих интерпретаций этих событий в советское время. Поэтому у нас, можно сказать, все, особенно вот с середины 20 века, пришлось писать совершенно заново, да, потому как там у нас уже издания истории Якутии не было, да, и вот вторую половину 20 века писали буквально с нуля. Особенно вот такие аспекты старались осветить, как повседневность, да, как жили люди, уровень жизни, демографические вот, значит, данные, да, за что говорили. Опять же, были ли, значит, такие вот явления, да, в Якутии, как и вот в принципе, СССР, да, хрущевская оттепель, насколько власть, она могла, да, связаться и как-то вот установить какой-то вот диалог с обществом, да, ну, такой неоднозначный период хрущевской оттепели и так далее. Да. И, конечно,
развитие наших политических институтов в 90-е годы, да, значит, демократических институтов. Все это вошло в третий том. Да, спасибо, коллеги. Еще вопросы, пожалуйста. Воспользуйтесь такой возможностью. Можно я задам? Да, Лилия Михайловна, пожалуйста. Я представляю ИО-86. Закончили мы в 91 году весной, и 1 сентября 91 года пришли в школу работать учителями. Нам в свое время было очень непросто учить, да. И поэтому мы считаем На нашу переломе группу как раз. особой. Несчастное поколение. Да, особой. И в то же время, значит, мы поступали вот после весны 86 года. У нас тоже была экспериментальная группа, набранная из и промышленных районов. Потом мы на общих основаниях поступали на равнинские тоже. Вот, но у меня вопрос, связанный с Дерин-Тюряхом, вообще, как она Так, развязана. сегодня Анатолий Николаевич прямо вам, видите, как они? Все. Да, пожалуйста, да, как она интерпретируется Как, сегодня. как здесь изложено, да? Историков, ученых. Хороший вопрос. Ну, интерпретируется она вот на сегодняшний день, и вот как изложено в томе истории Якутии таким образом. Получены абсолютные даты, они в свое время вот Юрий Алексеевич Мачанов, Светлана Александровна Федосеева пригласили ученых из Канады, которые взяли вместе с ними образцы из разрезов Дерин-Тюряха, ну и уже у себя в лаборатории в Канаде и в Америке провели анализы. Они показали, что где-то около 300 тысяч лет назад культурный слой датируется. Ну, конечно, там какие-то допуски, потому что это такой неустоявшийся метод термолюминесцентной датировки около 300 тысяч лет назад. Ну, иной даты нет. Поэтому пока эта дата считается за время появления и существования Дерин-Тюряха. Но, соответственно, эта датировка съедает или стирает те смелые рассуждения Юрия Алексеевича Мачанова о антропогенезе, происхождении человека. Если 300 тысяч лет назад, то происхождению человека уже Дерин-Тюрях запаздывает. Уже был человек, пусть не Homo sapiens, но человек Homo habilis уже существовал. Так что, наверное, где-то вам в своей педагогической практике, и на житейском уровне тоже, если вдруг встретятся люди, а они есть, и я это читаю, а иногда и слышу, когда мне это пересылают по WhatsApp, люди, которые утверждают, что человек произошел на Дерин-Тюряхе, соответственно, якуты самые древние народ на свете, и от них все остальные народы произошли. Вот это как раз совершенно не подтверждается в данный момент. Но, может быть, еще какие-то будут новые данные. Вот был вопрос, я не ответил на него, а как будут ли продолжаться археологические исследования. Они, конечно же, будут продолжаться. Правда, уже не в таком объеме, как прежде. Прежде выделялось достаточно много финансовых средств. Сейчас как-то скудновато с этим делом становится. Но на небольшие экспедиции это все-таки хватает. Так что будут проводиться. Вот Андрей Афанасьевич поскромничал, не рассказал еще полностью о себе и о своих открытиях, а я заполню это вместо Андрея Афанасьевича расскажу. Очень интересные документы Андрей Афанасьевич, архивные документы, нашел в архиве древних актов в Москве.
Там документы 16, 17, 18 веков хранятся. И Андриану Афанасьевичу сначала один документ, а потом уже их сейчас, по-моему, больше 20 удалось ему обнаружить. И в этих документах, записанных русскими землепроходцами в 17 веке, говорится о том, что здесь они увидели, когда пришли якутские поселения. Они их называют по-разному. Кто-то называет их острожки, якутские острожки. Кто-то называет их крепосты, а кто-то называет их городки, якутские городки, маленькие города. Но вы знаете, есть термин в археологии, городище называется. Вот они обозначают там обнесенное стеной, тыном городище якутов. Находится в таком-то, таком-то месте. Ориентир есть. Теперь вот мы с Андрианом Афанасьевичем собираемся нынче уже начать поиск, археологический поиск, чтобы точно определить, где же они находятся. Найдем, будем копать, раскапывать, и тогда будем восстанавливать. Но это, считаю я, очень важно вот с точки зрения эволюционного развития народа, якутского этноса. Вот какой у нас у всех здесь сидящих стереотип о якутском житье-бытие, что жили они по типу фермеров, крестьянских хозяйств, по аласам, далеки друг от друга. Но это по записям историческим 18-19 века действительно было так. Но оказывается, не всегда и не все время так жили. И этот стереотип ломается вот в связи с находками, которые произвел Андриан Афанасьевич. Оказывается, от ходе своего развития этнос начинает уже как бы группироваться для того, чтобы проживать вместе. То есть начинает создавать уже поселения. Да, поселения были и в кулунатавской культуре, то есть 1000 лет назад существовали, но это были семейные поселения. Одна-две родственные семьи поселялись, судя по всему. Там был один достаточно по тем временам большой жилой дом и много хозяйственных построек. Вот что у нас реконструируется по раскопкам Анатолия Геннадьевича Гоголя. Один большой дом, округлый в плане, и несколько хозяйственных построек. Там для скота, что-то для хранения амбары там и так далее. Вот это и есть семейные поселения. На одном аласе одно такое поселение, на другом аласе другое семейное поселение. И действительно, вроде аласное проживание по кулунатавской культуре вырисовывается. А часто мы видим, что это в письме, причем сторонние наблюдатели. Это русские землепроходцы, а я подчеркиваю, русские землепроходцы, знаете почему? Вот русские перевалили через Уральские горы и пошли в сторону Дены. Но это сейчас мы знаем, что в сторону Дены. А они пошли на восток. Как тогда писали, встреч солнцу пошли. Там, где солнце поднимается, туда и пошли. И они встречались со многими народами. И это не просто был какой-то поход, а они еще и изучали эти народы. Сравнивали друг с другом. Но, как всегда это бывает. Мы же после туристических поездок тоже делимся. Таким народом нам пришлось увидеться, что они собой представляют, какие есть вот эта вот передача, какие у них женщины, какие у них мужчины и так далее. И они все, что не видели до того, они вот это отмечали. Скотоводцы, например, они очень даже отметили в своих письменах о том, что отличается тем, что от виденных ранее народов, тем, что у них есть скотоводство. Еще одно они отметили, очень важное, на мой взгляд, и очень точное такое описание, очень наблюдательность. Это то, что они здесь у якутов увидели
гончарство. Из глины лепят посуду. А что они видели до этого? Они видели, что другие народы, которых они до якутов встречали, делали посуду из бересты и дерева. А керамики-то не было. Ее и позже не было у многих народов. Вот были только по наблюдениям этнографов в 17-18 веке, к приходу русских, керамика, глиняная посуда, она существовала только у якутов и у шорцев на Алтае. Но это прародина якутов, прародина всех тюрков. Видимо, с Алтая керамику прото-якуты принесли сюда и не утеряли его. И до 17 века сохранили, и керамическая посуда была у всех. У всех. В лусах, на снегах. Мы их находим, археологи, а землепроходцы записали это с удивлением о том, что вот они, в отличие от других, имеют такую посуду. Миски писали они, миски имеют свои, и черпаки, ложки. Ложки, что-то в виде катаяния делали из глины. Вот это вот отмечали. Так что вплоть до мелочей замечали и отмечали русские землепроходцы. Люди очень наблюдательные, а наблюдательность их заключалась в сравнении с теми, кого они встречали по дороге к Лене. Вот так. Еще вопрос, пожалуйста. Да, пожалуйста. Только возьмите микрофон, пожалуйста, чтобы там слышно было тоже коллегам. Любой. Так, ну вот как раз с теми, что вы сказали, найдены захоронения, скажем, хуннов в Якутии, да, то есть китайские монеты свидетельствуют об этом. Да. А вот академическая наука, насколько я помню, в 60-х годах еще остановилась на том, что курыканы являются основным компонентом, скажем, да, южным компонентом в этногенезе нашего народа. И вот всадник символизирует нашу государственность, да. И вот в связи с последними открытиями, тогда курыканы сейчас это какой компонент? Уже второстепенный? Нет. Или Продолжает оставаться первостепенным. продолжает оставаться? Продолжает оставаться. То есть мы в академическом плане пока вот на 60-х Вот, годах да, стоим. Вот эта концепция, она сохраняется. Хорошо, спасибо. Да, сохраняется. Хорошо. Еще? Пожалуйста. Да. Давайте я вам помогу. Пожалуйста. Добрый день. Мы представители вот с Оксаной Федоровной. Меня зовут Мария Андреевна, представители Вилюйского педагогического колледжа имени Николая Гавриловича Чернышевского. Приехали вот этот замечательный день у вас на презентации. Это самый дальний у нас. Да, самый дальний. Ага. Да, да. И мы очень благодарны за эту книгу, трехтомную книгу. Большое спасибо вам. И эта книга будет настольной для всех нас, нам, для преподавателей колледжа. И наш колледж вот в скором времени будет отмечать 100-летие свое празднование будет, юбилей будет. И мы тоже готовим вот свои книги колледжи. У нас очень большая история. И мы будем тоже вот пользоваться вот этой книгой. И у меня вот такой вопрос. Вот я преподаватель еще родного языка и литературы. И поэтому у меня такой вопрос. Вот в 17 веке у якутов какой был язык доминирующий? Монгольский язык или вот этот тюркский? И на этот вопрос, пожалуйста, ответьте. И еще второй вопрос у меня такой будет. Использовали ли вы архивные материалы Вилюйского улуса? Наверное, использовали или нет? Спасибо большое. Так, кто жил у нас в 16-17 веке? Отвечает, да? Да, хорошо. Изучал, да. Я бы так вопрос не ставил бы, да? На каком языке говорили якуты? Конечно, на якутском языке говорили. Я даже более, что хочу сказать. Якуты, которые жили не только в центральной части Якутии, но и на Вилюе, и в северных регионах,
вплоть до вот северных рек, они все говорили на одном понятном друг другу языке, да? Это из чего видно? Из того, что русские землепроходцы же они пришли с толмачами, да? То есть с переводчиками, да? Которые очень быстро научились говорить по-якутски, да? И эти толмачи, они, куда бы ни пришли, они везде почти одни и те же были, спокойно переводили, да? То есть верхоянские якуты спокойно, так сказать, с этими толмачами разговаривали и дальше, да, вплоть там до северных, как говорится, да. То есть это был единый язык, да, который вот как раз вызывает удивление испокон веков, как говорится, да, и до сих пор вот наши коллеги, которые занимались первым томом, они это, я думаю, тоже отметили в полной мере, так. Вот это, я думаю, тоже вот такая, ну, не скажу, что загадка, но отличительная особенность этнической истории якутов, да. То есть в 17 веке полное и культурное единство, и языковое единство получается, да? Ну, конечно, за исключением там каких-то диалектных, да, особенностей, конечно, безусловно, были. Вот, но язык один был. Вот. А насчет архивных-то материалов, вы имеете в виду районный, что ли, архив, да? Районный-то. Ну, районный там у нас, получается, вот наши коллеги с 3-го тома, я думаю. С 3-го тома, я думаю, они пользовались, я думаю, так? Потому что понятно, что... Я точно знаю, что в районы специально выезжали наши вот коллеги с 3-го тома. И более того, они даже какое-то открытие сделали, да, Пантелеон Павлович? Они обнаружили какие-то материалы, вот, я не помню, в каком районе это было, которые, так сказать, вообще ранее не то чтобы неизвестны были, они просто лежали так, они их просто попутно спасли, получается, и вот часть, видимо, использовали в 3-м томе. Спасибо. Спасибо. Да, да, пожалуйста, давайте вам тоже. Пожалуйста. Здравствуйте, Антипна Лена Вячеславовна, Якутский технологический техникум сервиса имени Готовцева. У меня к вам вот такой вопрос, как составителям истории Якутии. Да? Но отрадно то, что история Якутии вышла в 3-томнике, это для нас подспорье очень большое, да, для воспитания подрастающего поколения. Но у меня вот такой вопрос. Это задавали вам вот первый товарищ, который, да, значит, я хочу спросить в этом плане. Для уточнения некоторых исторических данных, да, в этих книгах наши якутские ученые обращались ли к китайским архивным материалам? И второй вопрос у меня, значит, да, как вы считаете, какие моменты, какие темы освещены недостаточно в этих книгах? Нет, здесь пусть будет. Сразу следующему, пожалуйста, кто будет задавать вопрос, возьмите сразу микрофон. Вот как раз самое наше больное место затронули, потому что мы, конечно, в основном пользуемся европейской традицией, да? Вот в лучшем случае используем не только русские источники, ну, допустим, написанные на европейских языках, допустим, да, того же Миллера там, и так далее, да. Вот. А вот восточные источники у нас, к сожалению, до сих пор остаются недоступными, потому что нет просто-напросто специалистов, которые могли бы изучать эти источники. Вот. Поэтому, конечно, это проблема большая. Так, еще, пожалуйста. Какие недостатки? Ну вот это вот как раз один из главных недостатков. Вот это, Нет, что осталось неразработанным? Недостаточно освещено в 3-томнике. Да, что не получилось? Что оставили вы следующим поколениям историков? Что еще нужно? Так, да? Да, скорее всего, так. Скорее всего, так. Да. Ну вот я же говорю, надо вот расширять источниковую базу просто-напросто. Потому что наше понимание же тех событий, которые, допустим, 400 лет назад были, да, оно же со временем меняется, когда появляются новые источники. Вот в этом смысле. Потому что я очень благодарен поколениям наших предшественников, да, начиная с самых ранних, да, потому что они, в принципе, вот те источники, которые известны по европейской традиции, да, через русскую традицию, они, в принципе, их затронули, так или иначе, да, в большей или меньшей степени. Вот. Это я авторитетно говорю, что наши предшественники, да, Георгий Прокофьевич Башарин, Федор Георгиевич Сафронов, да, а до них Бахрушин, Токарев, да, и другие, они вот так
они же работали очень, так сказать, ну, это, можно сказать, титану, можно сказать, да, нашей якутской науки. Они так или иначе их затронули. Вот. Какие-то источники лучше, какие-то меньше, так. Поэтому сейчас просто стоит вопрос о том, чтобы расширить, углубить эту источниковую базу. И вот как раз в том числе за счет новых источников, вот, прежде всего китайских источников. У меня одна аспирантка лет 10 назад работала над этой темой, да, она знала, она и до сих пор знает китайский язык, так. Она несколько раз ездила в Китай. Там такая особенность есть. Китайцы, они не пускают в архивы. Они не пускают, потому что у нас до сих пор с Китаем нет хороших таких договоренностей, чтобы наши исследователи могли приехать и спокойно там работать. Они дают, ну, какие-то такие каталоги дают, там какую-то такую описательную, так сказать, часть, а вот сами документы они не пускают, потому что они говорят, что нет соглашений между нашими правительствами на этот счет. Вот Оказывается, вот я такой ответ услышала тогда, когда более 10 лет назад. И если это мертвые точки еще, это как бы нет у нас. Это наше правительство должно договориться. Федеральное, наше федеральное правительство и вот правительство Китайской Народной Республики. Но Китайская Народная Республика это очень такая страна, очень такой режим строгий. Мне удалось пообщаться с ними, когда я участвовал на одном конгрессе, правда не историческом, а по эпосу, да? Это было уже давно, порядка в 2012 году. Я там заметил, что там порядки очень строгие. Хотя кажется, что они такие, вроде, так сказать, ну, не то что пушистые, а такие, да, вроде, как скажем так, культурные и так далее, а у них на самом деле очень жестко, очень все так дисциплинировано, и они знают точно предел, до каких они могут разрешить, да? Есть такое, да, согласен. Это в свое время меня Анатолий Николаевич, когда ректор отправлял меня в Китай, тоже была командировка рабочая, одна из первых. И я как географ там в одной библиотеке вузовской накинулся на карты, все, массу материалов, которые, скажем, выходили за рамки того, что мы видим, что китайцы себе пририсовывают. Я вот, ну это же хорошо, я возьму там, мне сделали все, чтобы сказать, что вот это надо положить, этот экземпляр брать нельзя, потом вам вышлют, вам пришлют и так далее. Нет, тогда не было такого. Это очень вежливо, но я понял, что все, в сторону. Да, пожалуйста. Так, китайские источники — это, конечно, больная тема, которая у нас не получилась. В Монголию ездили, с монголами пытались договориться, чтобы они работали с китайскими источниками, но так и насчет финансов, видимо, это заглохло это дело. Так, но есть, конечно, и опубликованные источники Таскина, да, например, материалы по Сюнну, материалы по истории Дунху, да, Цяньби тоже, Дунху. Вот эти материалы можно перекопать, и оттуда тоже можно по истории Якутии кое-что выудить. Например, есть сведения о том, что киданьцы отправляли 10 разведчиков на север, и они дошли до северных шевейцев. Еще дальше пошли, сколько-то тысяч ли, что ли, и нашли еще севернее, тоже тех же разновидностей тех же шевейцев, у которых были берестяные юрты. Ага. Я не знаю. Нет. Нет, конечно, ага. И вот это самое, вот на это можно обратить внимание. Северные шевейцы, которые, кстати, граница проходит где-то на юге Якутии. Северная граница у этих шевейцев. Ага, где-то так, ага, Бодойбогин. И вот кто такие эти шевейцы, которые жили в берестяных юртах? Вот это интересный вопрос. И тут же возникает у нас вопрос, кто у нас был Эллей, который построил первую берестяную юрту, Моголурга, который первый цех сделал. Почему он Эллей и почему его имя похоже на имена китайской династии, киданьской династии Ялюев. Ялюй, Эллей. Киданьцы — это монголы, монголоязычные. Вот так. Но это уже... Вот такие моменты у нас остались, понимаете. Но надо было, конечно, включать, но, видите, в следующий раз, скажем так. В следующий раз, говорит, да? Ладно. По восточным источникам можно еще раз перекопать и сделать. Хорошо. Спасибо. Да, так, пожалуйста. Да. Спасибо. Я бы хотел присутствующих заострить внимание на второй том.
Да, пожалуйста. Хотя он получился небольшого объема по сравнению с другими томами, но тем не менее включает такие узловые вопросы. Мы в этом году отмечаем не только столетие образования Якутской автономной республики, но и 390-летие вхождения Якутии в состав российского государства. Вот. Такие узловые вопросы включают вот этот том. Вхождение, завоевание, присоединение, включение, освоение. Такие термины. Вот многообразие вот этого процесса вот вы найдете в этом томе. Раньше в силу идеологических построений общества применялись одни и те же, другие термины. До советского периода, до 30-х годов 20-го столетия это завоевание, затем добровольное вхождение. Параллельно существовало присоединение. Вот. В этом томе также приняли участие, кроме нас присутствующих, Василий Николаевич Иванов, он старейший нас и учитель, педагог, директор нашего института, специалист, крупнейший специалист по 17-18 столетиям. Так. Дальше Лев Михайлович Дамешек, иркутский ученый, старейший исследователь истории Сибири, доктор исторических наук Юрганова Инна Игоревна, специалист по православию, православному строительству Якутии, Данара Антоновна Ширина, доктор исторических наук по истории научного изучения Якутии, академических исследований, проводимых до 17 года. Вот. Мне было поручено задание разработать историю XIX века. В основном это касается и второй половины XIX века. Мы знаем по историографии, существовали два таких взаимоисключающих, может быть, концепции и Георгия Прокопьевича Башарина, и Захара Васильевича Гоголева. 70-е, 80-е годы. Вот. Но нам удалось, я думаю, преодолеть вот эти все эти расхождения, изложить в том плане, как мы видим историю 19 и 17 и 18 веков. Вот вопрос касается и источников. 18 век, самый больной вопрос тоже. Очень мало документов по 18 веку. 17 век достаточно много. 19 тоже в нашем архиве много хранится архивных документов, материалов, так, а по 18 очень мало. Вот такие трудности были. Мы, конечно, работали в архивных хранилищах и Москвы, Санкт-Петербурга, Иркутска, Благовещенска, Хабаровска и Владивостока. Вот. Все, спасибо. Спасибо. Тоже. Я продолжу ответ на вопрос. А что же осталось на будущее? Исследование, все ли исследовано? Конечно, не все. Остались пробелы не по нашей вине. Они будут решаться со временем. Вот, например, пробел, который касается государственности. Государственность. Когда же государственность появилась? Но ни одно государство в раз не появляется в полном виде. Есть, вы знаете, существует так называемый патистарный период. Его можно понимать как подготовительный период или раннее государство, еще не оформившиеся институты государственные появляются. Вот это называется патистарный период. И в этом отношении вот над ним уже работает вот и Андриан Афанасьевич, и его коллеги,
Пантелеймон Пантелеймонович. В общем, эта группа работает над тем, чтобы ответить на вопрос, когда же государственность появилась. Ну, в настоящий момент, скорее всего, проглядывает такая цепочка, что некогда, вы тут совершенно верно спрашивали насчет Курукан, когда-то предки якутов входили в такие кочевые государственные объединения, те же самые Уч-Курыкан, например, к примеру, или тюркские каганаты входили в какой-то тюркский каганат. И я думаю, почти уверен, что они наверняка входили в состав кыргызского государства. Кыргызское государство — это предки, енисейские кыргызы, это предки современных хакасов, Красноярский край. Это вот, здесь по соседству. Но самое главное не это, то, что соседи. Самое главное то, что в 9, 10, 11 веках, это отмечено письменно, между прочим, в китайских источниках, государство кыргызов владеет очень большой территорией. Вот от Енисея до Тихого океана, если с запада на восток. А если до севера на юг, то тогда с верховьев Енисея до Средней Азии. Древние хакасы, древние кыргызы, вот, и этот период называется Великодержавие кыргызов, по-якутски Кыргызвета. Это период, когда всеми вся владели кыргызы. Но есть, конечно, другое толкование этого, что это период войн и так далее. Но я-то сторонник того, что это обозначали великодержавие кыргызов, когда они всеми и все распоряжались. Вот от Енисея и до Тихого океана. Все были в их подчинении. А когда? У них была государственность. Государство кыргызов. Да, енисейские кыргызы. Это, то, что у них государство, это тоже документально все доказывается. Как раз в китайских архивах. Они в свое время поссорились с уйгурами. Война. Они уйгуров разбили. Уйгуры убежали в Среднюю Азию. Там обосновались. Так вот, кыргызы пришли туда, в Среднюю Азию. Разбили еще раз уйгуров там, в Средней Азии. Заодно и другие государства разбили. Уйгуры от них убежали в Китай. Там они сейчас в Китае. Синьцзянь. Да, Синьцзянь, знаете, наверное, так? Синьцзянь. И к приходу в Китай они уже стали мусульманами. И стали создавать там мусульманское окружение, там в Казахстане и так далее, недалеко. А сейчас уже в современном мире они пытаются выйти из состава Китая. Ну и по этому поводу китайцы прессуют теперь там уйгуров. Вместо киргизов теперь уже китайцы прессуют. Вот до того мощное государство существовало здесь под боком. Но не здесь под боком, скажем так. А уже еще находясь на юге, прото-якуты имели взаимоотношения с древними кыргызами, с енисейскими кыргызами. Филологи это легко доказывают. А одно из последних доказательств, знакомых мне, то, что филологи делают, они вот, представляют, ну, это медицинские аппараты, горло и хакасы, сагайцы, между прочим. Хакас, сагайцы говорят и колебания. Вот когда они говорят на своем языке, колебания, вот это все записывается. Потом у якутов тот же прибор ставят и говорят на якутском языке. Эти колебания совпадают. То есть один и тот же язык был. Кыргызский и якутский язык. При этом берут
древние пласты языков кыргызов и древние пласты. Так что входили. Поэтому цепочка должна быть такой. Якуты, прото-якуты в составе кочевых империй, тире, в составе Российской империи, потом тире, автономная Якутия, потом тире, республика Саха, то, что Михаил Ефимович Николаев, первый президент, называет Третьей республикой. Вот такая цепочка. А что касается, теперь уже по китайским архивам, я особых надежд на китайский архив не возлагаю. Конечно, было бы очень хорошо, если бы там нашли какой-то документ, рассказывающий о якутах. Пусть немного, но рассказывает. Просто отметится в самой древние следы, письменные следы якутов. Но дело в том, что Валерий Егорович говорил о шивеях, да? Дело в том, что нам атрибуция обозначений этносов древних китайцев и наших очень не совпадает. И потом сопоставить их и сказать, оказывается, в этом документе говорили про якутов, а в этом документе говорили о протобурятах, очень-очень сложно. Искать, конечно, надо. Но не надо все надежды связывать с этим. Лучше связывайте его с Андрианом Афанасьевичем, с Пантелеймоном Пантелеймоновичем. Пусть они поиск и исследования продолжают проводить здесь. А мы, археологи, может быть, для них еще что-то найдем. Ну и кроме того, есть еще рунические надписи. Вы знаете их, эти рунические надписи. На скалах Лены есть эти надписи. И мне это очень интересен наконечник стрелы, который в свое время Анатолий Игнатьевич нашел при раскопках Кулунатахского поселения. Знаете, наверное, да? Костяной наконечник стрелы, и там рунами надпись. Ее прочитал, эту надпись читал Сидоров, Егор Сидорович. Он прочитал ее как Ага-Уса, Ага-Уга. Род отца. Читаемо. Но сейчас Айна и так далее вообще говорят, что руны можно читать только на якутском языке, на другом языке. Но не знаю, руны вообще-то должны быть читаемы интернационально, так сказать, потому что те же самые енисейские руны, они читаются и на других языках тоже. Так что я думаю, когда дело дойдет до расшифровки настоящей, и корпус рунических надписей будет весь собран, тогда мы сможем получить письменные свидетельства, не выезжая в Пекин. А здесь вообще само существование письменности здесь, на территории Якутии, это очень важно. Вы же знаете, что классики марксизма-ленинизма, которых сейчас нещадно ругают, но на самом деле среди них были очень даже умные и образованные люди, они говорили, что один из обязательных атрибутов государства – это письменность. И эта письменность у древних якутов, пускай в примитивном виде, пускай в руническом виде, не в алфавитном виде, а в виде рун, она существовала. И существовала довольно до позднего времени, как показывают последние исследования. Я не помню, то ли в Чурапче, то ли в Таттинском улусе. Старый дом, на стенах которого были вырезаны руны, было в свое время, лет 15-20 назад, очень таким сенсационным открытием руны. То есть до поздних. А то, что в преданиях, в легендах говорилось о якутской письменности, это сплошь и рядом. В соответствии с этой легендой, когда предки якутов с юга направлялись на Среднюю Лену на плотах, на порогах ленских, по недогляду утопили книги, потеряли свою письменность. Скорее всего, речь шла насчет рунических письмен.
Вот так. Спасибо. Ну что, коллеги, свободный Можно, да? микрофон получился? Еще тогда два еще, да? Два вопроса. Давайте, пожалуйста. Потому что мы с вами- Ütü күндүмүстүбүт жаннар. Так, добрый Пожалуйста. день, уважаемые авторы такого титанического труда, как «История Якутии». Я Спиридонова Октябрина Константиновна Калачева, ИО-81, ваш первый выпуск, скажем, да. Да, наш куратор Вот Анатолий видите, какая Николаевич, и встреча вон на нашей площадке. Ольга, Ну, всё, да, Анатолий и Николаевич, видите, как? наша Вы Ольга ничего не Дмитриевна. готовили. Мы Это хотим как бы- поздравить нашего куратора, пришли встретить и поздравить Анатолия Николаевича вот с тем, что собрав такую группу титаническую, которая так хорошо работает и оставляет для потомков, для всех, для нас истории Якутии. Хотим пожелать здоровья. Чуть-чуть, потом уже завершим. Желаем, чтобы ваш труд дальше продолжался. И, естественно же, желаем, чтобы ваши коллеги тоже для блага нашей Якутии работали, создавали такие же еще труды, открывали новых, чтобы было еще новых открытий много-много, скажем, да, и с пожеланием от ИО-81 наш, вот, я вопрос еще. Ну чего, ага. Давай сначала. Я хочу сказать, что я вот проработала 35 лет учителем, преподавателем истории, поэтому я как бы свою миссию выполнила. Сейчас в данное время я на пенсии. И вот молодым людям прямо я завидую, потому что вышел трехтомник. Я преподавала историю Якутии, и вот очень много проблем было вот именно проведением уроков, потому что это мы сами составляли, ну, вот историю современную, да, которая, да, больше всего. И вот эти рукописи как бы у нас лежат уже тоже томами, можно сказать, да, потому что и думала, когда-нибудь, наверное, я свои уроки это издам, но, конечно, это факты, это все, конечно, это собранные, поэтому это вот как-то не... И вот большое вам спасибо, что вот такие наши исторические, вот, как бы сказать, факты, да, вложены в этот трехтомник. И вот молодым людям продолжить это дело, потому что, ну, как бы таких много белых пятен, это как бы неизученных сторон истории, поэтому можно сказать, еще много работы. Поэтому сегодня мы хотим вас поздравить. И вот Октябрина вопрос, наверное, да? Нет, сначала давай подарим все-таки Вы Анатолию Николаевичу Сюда, пожалуйста, проходите поближе, чтобы вас и видно было. ИО-81. Вот так проходите. Мы в 86-м году завершили. И пожелаем нашему Анатолию Николаевичу всех благ. Еще раз, главное здоровье. Если здоровье будет, естественно же, он очень много принесет пользы для нашей Якутии. Не только для Якутии, но и для всего мира, которое вот расскажет про историю Якутии, да? Это Да. Тоже студент, тоже сейчас, тоже ваш студент бывший. Так. Давайте кому-то и вам Внимание. Так, внимание. Все. Еще можно на нас Есть. тоже. Давайте я вам микрофон у вас заберу. Благодарна нашему куратору, что нас выпустили. И, как говорится, очень много дали нам Лучше уже перехватывать. преподавателям. Мы вами гордимся. Мы еще хотим добавить, что история Якутии, вот у нас был студент Анатолий Николаевич, наш однокурсник, скажем, да, Васильев Николай Иванович, автор для школьных учебников истории Якутии. Это люди не услышат из микрофона вас. Васильев Николай Иванович, это студент, ученик, скажем, да, Анатолия Николаевича, наш однокурсник, который выпустил школьный учебник для детей, для учащихся истории Якутии. Естественно же, мы очень гордимся, что
именно благодаря таким преподавателям, как Анатолий Николаевич, Анатолий Игнатьевич, Егор Сидорович и всем Башарин, все мы у них учились, у такой плеяды учителей, которые дали нам очень много-много вот таких прекрасных сил, и чтобы изучали мы историю Якутии, да. Но у меня вопрос, перейду к вопросу скорее, да. У меня один вопрос такой, как раз вот то, что Ольга сказала, это белые пятна. Насколько вот в 3 томах у нас раскрыты белые пятна? Те, которые были белыми пятнами, стали для нас уже понятны. Сколько таких тем у нас тут раскрыто. И второй, сказали. да, сказали, Уже часть, ответили. я еще, некоторые еще, надеюсь, не высказаны по другим томам, да. И следующий вопрос. Объять необъятное никак невозможно. И, естественно же, насколько архивы все равно работают, но вот цифровизация, век цифровизации, все это, чтобы сохранить у нас, как бы идет работа, но документы-то истлевают, они становятся уже, приходят в непригодность, поэтому, естественно же, непочатый край работы, чтобы все это сохранить на данном этапе и в письменном виде, и в цифровой технологии, скажем, да. Сколько же вот таких сделано работ? Конечно, вы не архивариусы, но все-таки в курсе, в гуще этих событий ходите, и поэтому такой вопрос нас тоже интересует. Кто может? Спасибо. Все, передаем. Все. Пантелеймон Пантелеймонович уже отчасти ответил на этот вопрос, да? У нас самый проблемный 18 век, да? По которому практически нет источников. Например, в Национальном архиве они в основном представлены последними десятилетиями 18 века, там буквально 1780-е и 90-е годы, и то там их по пальцам можно пересчитать, эти документы. Многие из вас, наверное, их видели, так? Считанные, так сказать, единицы. Вот. А, значит, 17 век, он богаче, конечно. До 10 тысяч единиц насчитали наши вот старшие коллеги, вот Василий Федотович Иванов, да? Василий Николаевич Иванов. Но они все хранятся вот в 2 главных архивохранилищах. Да, это Российский архив древних актов и архив, вернее, сейчас он называется так, научно-исторический архив Санкт-Петербургского института истории, фонд Якутской воеводской канцелярии. Вот, они все там лежат. И, конечно, сейчас за последние десятилетия очень мало специалистов, которые могли бы там работать, к сожалению. Да? Но я что хочу сказать, вот тут цифровизацию правильно назвали. Вот этот институт истории Санкт-Петербургский, они начали эту работу, они все время удивляются, как это якутяне, у них это жемчужина их архива, именно фонд Якутской воеводской избы. Самый большой фонд это у них в их архиве. И они удивляются, как это вот уже столько лет прошло. Те наши аксакалы-то когда работали-то? Десятилетия назад, да? Некоторые 50 лет назад работали, да? С той поры таких масштабных там исследований не проводилось, и они удивляются, как это вы не занимаетесь этим, да? И вот они говорят, а мы сами сейчас тогда этим займемся. И они уже этим начинают заниматься. У них уже группа создалась, которая занимается этим. Я с прискорбием вам сообщаю, что это направление уходит в Санкт-Петербург. То есть Санкт-Петербургский будет этим заниматься. Ну, понятно, потому что у них под рукой лежит. Они технику уже приобрели, и они уже занимаются цифровкой этих материалов и изучают их. Так, ну, спасибо. Ну, тогда надо взять микрофон. Я поддерживаю своих коллег-историков и согласен, что к источникам надо относиться очень серьезно и осторожно. Подчеркиваю, осторожно. Возьмем, например, белое наше пятно «Добровольное хождение в состав России». Как эта идея у нас возникла. Так, есть рукопись Георгия Прокопьевича Башарина, хранится в Кунсткамере на 62 страницы, написано в ноябре 1952 года. И там есть первая формулировка этого юбилея, в кавычках. Вхождение Якутской АССР в состав Великого Советского Союза. 52 год. А речь идет о 17 веке. Понятно. Понимаете, да? А в 53 году что у нас было? Тоже знаем. Сталин. Ага. Да. По-моему, еще и была последняя волна репрессий. Угу. Вот Богдана Сюльба посадили в тюрьму. Далана Яковлева, будущего автора Тыгындархана, тоже посадили. Вот это же волна пошла.
Поэтому к этим источникам надо относиться очень осторожно, и надо согласиться с мнением этнографа Андрея Александровича Попова, которому отдали эту рукопись на рецензию. Он написал, что нельзя на это опираться, и мне жаль времени, потраченного на чтение этой работы. Вот и все, Игорь, вердикт, который он вынес к этой рукописи. А там речь шла о вреде фольклора в изучении истории и литературы Якутии. Вот так. Удар был нанесен по фольклору. Хорошо, Спасибо. Спасибо. Уважаемые коллеги, Ага, чуточку я скажу. Ага. По Ну, поводу, потом поспорим, да, еще дальше. по поводу, Пожалуйста. по поводу белых пятен, ну, я хочу сказать по своему периоду Великой Отечественной войны, да, вы спросили, насколько вот получилось в третьем томе вот, значит, закрыть белые пятна. Например, у меня есть социально-демографическая ситуация в годы Великой Отечественной войны. Это параграф целый, который основан на конкретно моем исследовании, да, на архивных данных, и которые вот представлены были, значит, в виде докторской диссертации. То есть было проведено такое комплексное, да, исследование этой проблемы людских потерь в годы Великой Отечественной войны, именно якутян, да, жителей Якутии в тылу. И я думаю, что у меня получилось это сделать. И есть конкретные цифры, таблицы, и предлагаю ознакомиться с этими таблицами. К сожалению, не успела я, значит, здесь опубликовать последние данные по якутскому населению, по данным переписи 39-59 годов. Они сюда не вошли, но есть статья, которая вышла вот в прошлом году, 21-м. Вы в интернете можете ее найти. Там конкретно уже по народам, да, населяющим нашу республику. Есть таблицы, есть конкретные цифры, сколько было в 1939 году и сколько стало в 1959 году через 20 лет. Вот по конкретным, значит, по якутскому населению и по русскому населению. По эвенам, эвенкам, ну, у меня еще выйдет статья. Спасибо. В каком издании? Ну, это статья ВАК, общество, журнал «Общество», значит, «Философия, история, культура». В Краснодаре он выходит. Спасибо. Спасибо. Так, ну давайте, Да, я я предлагаю Леонид Анатольевич. покороче, да, да. Коллеги. Ну что ж, уважаемые коллеги, Анатолий Николаевич, Михаил Юрьевич, творческий коллектив соавторов, или часть его. Значит, ну, у меня вопросов нет, потому что книгу не прочел. Но я надеюсь, Лея Михайловна мне прямо сейчас ее выдаст, и я сегодня же начну читать, изучать, и, как говорится, вопросы возникнут. Да, вот завтра именно, да. Значит, что я тут заметил? Посмотрите, сегодня здесь столько, оказывается, ну, выпускников ваших, кто учились в ваше время и так далее. И это же более 30 и более лет. Я вот молодым людям хочу обратить внимание. Посмотрите, как все хорошо выглядят, поэтому учите хорошо. Вот, чтобы тоже выглядели в нашем возрасте хорошо, да. А что хочется вам, вот, как сказать, некоторые, так сказать, мы тут терминологией своей пользуемся, скиллсы, да, у нас вот есть у всех некоторые скиллсы, и хочется вам прогнозировать, что этот труд, он, конечно, сейчас, как вы видите, уже даже в нашей среде возникает масса вопросов, он, наверное, будет сейчас получит некоторые волны критики. Ладно, если она будет конструктивная, если она будет обоснованная, она позволит вам двигаться, значит, вот где-то в те места, куда вам подскажут. Может быть, действительно, там, Китай, не Китай, Монголия, не Монголия, Санкт-Петербург, что-то. Но возникнут, наверное, какие-то интересные предложения. Это будет правильная, интересная, наверное, критика. Но, наверное, тяжелее всего вам, как авторам, будет воспринимать то, что будет происходить, наверное, в социальных сетях, то, что называется диванные войска, которые, наверное, постараются тоже, если прочтут, разобрать ваш труд на какие-то отдельные там моменты, подвергать их необоснованной, неаргументированной критике. Это, конечно, будет, ну, печально, но тем не менее вы понимаете, что это все произойдет.
Да, найдется, как вы сказали, что эти основатели, значит, рода человеческого, это, конечно, здесь у нас были. Хотя сейчас Украина говорит, что это они. Но вот тут большой спорный вопрос для науки возникнет, да? Вот, но и на каком моменте хочется вот сакцентироваться, что ведь мы сегодня говорим о том, что последний такой труд, он был в 1956 году сделан, 70 лет им пользовались. То есть вы примерно понимаете, что этот труд, у него, ну, конечно, в нашем время как-то более, может, динамично все происходит, но у него сейчас уже потенциал, что там ближайших 50 лет, наверное, да, может быть больше, может быть меньше, люди будут к нему обращаться, люди будут им пользоваться, люди будут использовать как источник в своих научных работах, в своих там, может, публицистике, в своих, может быть, там рассказах, пересказах и личных историях. Поэтому я вот хочу вот именно на этом сакцентировать, что мы сейчас находимся вот в начале истории этого труда, и он, наверное, будет очень большой. Я через, надеюсь, лет 30 буду, может быть, говорить. Я с авторами вот рядом сидел, обсуждали все вопросы, понимаешь, критиковали там люди их и так далее. Мне, наверное, не поверят. И тут я встал. И тут я встал, да, и сказал, да, что эта критика, это хорошо и замечательно, но хорошо, что мы вот стали, как говорится, рядом с этим документом, будем называть правильно, это письменность, это документы, с которыми, я думаю, что мы будем впредь жить и работать. Ну и, конечно, наверное, я думаю, у авторов есть понимание, что действительно, говорю, все меняется интенсивно, и вы говорите и методы, и способы, и возможности. И, наверное, этот труд будет дополняться, будет иметь, наверное, может, второе издание, может быть, третье издание через какие-то определенные сроки. Поэтому работа вам до самого, как говорится, до самого хватит с этим. В чем вас хочется вот и поблагодарить, и пожелать, чтобы, да, действительно не останавливаться, действительно изучать, воспринимать критику конструктивную и терпеть, какая уж там еще будет. Поэтому здесь вам, я надеюсь, что все ваши выпускники поддержат вас и в социальных сетях, что, чтобы критику как-то, значит, только конструктивную пропускать, а остальную как-то, значит, стараться гасить по мере силы и возможности. Большое вам спасибо. Очень было приятно видеть вас в здравии, в настроении. Это очень здорово. Всего доброго. Спасибо, коллеги. Да, ну, Рио 81, спасибо. спасибо тоже, да, все. Вспомнили Николая Васильева. Он ведь не только вот учебно-методически занимался, еще научной. Его особенно интересовало китайское крыло якутского народа. Он даже рядом со школой поставил юрту китайскую, конференции проводил научные, и я съездил на одну конференцию. И у меня создалось впечатление, что школа, где работает наш Николай Васильев, а до него она называла имени Алексеева, Михаила Алексеева, математика, и где он работал со множеством своих учеников. Эта школа стала градообразующей, и Верхневилюйск строился, видимо, вокруг школы, где работал наш Николай Васильев. Вот такое впечатление у меня создалось. Спасибо. Коллеги, ну что, я думаю, что встреча хорошо прошла, да? Очень Значит, хорошо, мы действительно, вот мы прикоснулись, благодарим еще раз к тем людям, которые создали этот фундаментальный труд. Действительно, мы это запомним. Да, мы многое услышали из первых уст и можем очень себя смелее вести где-то в интерпретации с нашими ребятами, можем им говорить, а есть и такое мнение, я лично слышал. Хотелось бы обратиться, сейчас вот буквально через несколько минут представители наших профессиональных образовательных организаций, колледжа и техникуму получат полный комплект себе. Вот все это приготовлено здесь. Благодарю Институт развития профессионального образования. Сегодня мы на вашей базе встречаемся. Вот. И две мысли такие, скажем, которые своего рода задание нам, да, в нашей системе в связи с этим. Первое. Мы в целом планируем очень серьезно в ближайшие несколько лет заниматься общеобразовательными дисциплинами, которые у нас реализуются в системе среднего профессионального образования. Это целый пласт педагогов, которые в колледжах и техникумах работают, но они наименее вовлеченная часть во все наши скиллсы. В создание мастерских, в отчетность нашу, в движение, в Обилимпикс, World Skills, многое-многое-многое. А тем не менее от вас очень многое зависит. Поэтому вот, собственно, и эта встреча, это вот стартовая площадка в части истории.
истории, обществознания, краеведения, всего, что с этим связано. У нас есть задумки с Институтом развития профессионального образования. Мы хотим какие-то свои учебники, учебные пособия писать для наших ребят, обучающихся применительно к их будущей профессиональной деятельности. История Якутии для будущих специалистов в сфере промышленности, для будущих речников, для будущих специалистов в сфере сельского хозяйства. Это то, что только мы можем сделать. Добавлю, бакалавров. И для прикладных бакалавров, да, по разным направлениям. Да, это первая мысль, и это ответственность на вас, это дополнительно. Мы будем с вами очень серьезно работать в ближайшие годы. Мы с вас стартуем, но будем заниматься и с теми, кто преподает химию, и биологию, и географию, и все-все-все. Потому что мы берем ответственность перед родителями, перед детьми, которые в своей массе после 9 класса многие к нам приходят. Мы должны им дать возможность. И второе, тоже в порядке обсуждения, тоже я об этом думал, что мы, наверное, попросим кого-то из самого, прежде всего, Анатолия Николаевича, может быть, других членов коллектива авторского, мы задумываем олимпиаду среди наших обучающихся СПО по истории Якутии, по краеведению. И вот были бы рады, если бы вы согласились быть членами жюри, разработчиками заданий и экспертами на разных наших площадках в разных районах республики. Потому что вот у нас есть традиционная многолетняя традиция, 15 лет мы проводим шаг в будущую профессию. Это новшество наряду с шаг в будущую профессию для студентов СПО и колледжей. И вот не так давно, в этом учебном году, мы юбилейную конференцию проводили, 15-ю. Там очень серьезно гуманитарные секции представлены, значит, очень серьезно. И буквально вчера и сегодня утром мы прям получаем новости. У нас студенты там Алданского политехникума, студенты Якутского промышленного техникума, студенты других учреждений завоевали тоже призы, стали дипломантами конференции всероссийского уровня с тематиками близкими вот той теме, которую мы сегодня с вами рассматриваем. Желаем успеха. Я вообще мечтаю о том, чтобы наши студенты колледжей и техникумов когда-нибудь стали победителями республиканской олимпиады по истории. Могли соревноваться со школьниками общеобразовательных школ. Мы будем стремиться к этому. Потому что наши дети на это способны. Наши педагоги на это способны. Должны ставить себе такие задачи. Соответственно, я думаю, мы этому добьемся. Спасибо огромное еще раз коллективу. Так, и вручаем книги. Итак, первое. Вилюйский профессионально-педагогический колледж. Теперь так называется. И вот они столетия готовят, но они в себя туда историю влекли всех. Так, начинаем, пожалуйста. Мне ассистируют, помогают. Первый том. Не, ну мы же все 3 тома даем. Символически, да? Ну давайте. Все, проходите, пожалуйста. Все, вручаем. Спасибо. Тоже вперед к новым знаниям. Давайте, да, вилюйские товарищи. Спасибо. Так, Якутский технологический техникум сервиса имени Готовцева. Да, ВППК имени Чернышевского у нас. Пожалуйста, тоже вручаем. Тоже благодарим, что пришли, поучаствовали. Это все преподаватели истории и библиотекари. Да. Все, тоже, пожалуйста, на память нам. Спасибо. Дальше у нас Якутский индустриально-педагогический колледж. ЯИПК наш. Да, имени, да, Членова, Владимира Михайловича Членова. Спасибо. Это только недавно состоялось такое решение. Дальше. Якутский медицинский колледж. Владимир Михайлович Членов, между прочим, историк. Да, очень много у него и по Арктике, да. Давайте, товарищи. О, целый коллектив. Давайте, вам и сфотографируемся, да, пожалуйста. Ой, еще что-то, да? Это для Дмитрия Афанасьевича, наверное, да? Он обычно контролирует, директор. Ага. Якутский колледж технологий и дизайна, который у нас колледж креативных индустрий. Скоро будет менять у нас название и развивается дальше. Большой конкурс федеральный выиграли. Пожалуйста.
Так, кстати, директор тоже я не упоминал сегодня. Спасибо. Колледж технологий дизайна. Елена Григорьевна Яковлева, историк тоже ваш выпускник, председатель совета директоров. Системы СПО тоже. Так, Якутский автодорожный техникум. Давайте. Тоже спасибо, что пришли. Давайте вам и сфотографируемся. Еще так, да? Все, спасибо. Так, Якутский колледж связи и энергетики. Тоже директор, историк, говорил Иннокентьевич Семенов. Тоже спасибо. Тоже ИО-06. Тоже ИО-06, да. Все, спасибо. Так, Якутский сельскохозяйственный техникум. Тоже один из наших самых старейших, значимых. Все, спасибо. Да, старейший. Ну, с медиками. Ага. Так, Якутский промышленный техникум. Есть? Но они сегодня, я был у них, сегодня мы тоже бюст Тараса Гавриловича Десяткина открывали и вот тоже праздновали к Дню Республики. Так, Якутский финансово-экономический колледж. Тоже. Спасибо. Давайте, спасибо. А маску надо было. Ну, давайте. Я забыл. Есть, да? Все, спасибо. Так, Жатайский техникум. Все, пожалуйста. Так, всех, по-моему, да, упомянул? Да, Институт развития профессионального образования тоже, да? Тоже вручаем? Или нет? Так, ну еще остался. А я, если со школы, вручается или нет? Школы все получают. Уже наверняка получили. Так, какой у нас? Да, коммунально-строительный же, да. ЕКСТ наш. ЕКСТ тоже, пожалуйста, коммунально-строительному. Спасибо. Давайте. Ага, давайте. Все, спасибо. Так, все, по-моему. Коллеги, спасибо большое. Я думаю, общее фотографирование. А? Давайте.